Здравствуйте! Вы на канале DP Labs, меня зовут Иван, и я занимаюсь разработкой электростатической акустики. Где-то больше года назад мы познакомились с Дмитрием, его очень заинтересовал мой проект, которым я занимался до этого тоже довольно продолжительное время, и мы начали сотрудничать. Электростатический звукоизлучатель – это такой вид звукоизлучателя, который вряд ли кому-то попадался в жизни, и мало кто о нем знает. Но он имеет ряд очень больших преимуществ, и о которых я сейчас вам расскажу. Электростатический звукоизлучатель – это звукоизлучатель конденсаторного типа, как конденсаторные микрофоны, но только в обратную сторону работает. Состоит он из нескольких элементов. Первый элемент – это вот такие вот статоры. Они друг к другу вот так прилегают, образуя конденсатор. Вот. И между ними натягивается очень тонкая лавсановая пленка, мембрана. Мембрана покрывается токопроводящим покрытием, она очень легкая, как видите. Она покрывается токопроводящим покрытием, на нее подается высокое напряжение для того, чтобы придать ей некоторый потенциал. А звуковой сигнал подается на обкладки конденсатора, что заставляет саму мембрану притягиваться или отталкиваться от этих сеток синхронно с входящим сигналом. В чем преимущество такого вида излучателя? Первый момент. То, что масса подвижной системы очень низкая. Если мы возьмем обычный динамик стандартный, то у него есть неподвижная статическая часть и подвижная. Подвижная часть, состоящая из диффузора, подвеса, центровальной шайбы, самой катушки, имеет довольно внушительную ощутимую массу. Это приводит к некоторого рода искажениям. И плюс ко всему вносит еще свой вклад нелинейность магнитного поля, выход катушки из рабочей зоны, из магнитного поля. Соответственно, здесь очень много моментов, которые привносят в звук нехорошие такие последствия. Электростатический звукоизлучатель лишен всех этих недостатков, и я объясню почему. Во-первых, масса самой мембраны, как я уже говорил, очень низкая, поэтому, когда мы прикладываем энергию и заставляем эту пленку двигаться, то практически вся энергия, которая находится в этом движении, передается в акустическую среду. У нас как бы нет такого массивного посредника, который мог бы накопить в себе достаточное количество энергии и где-то ее там, в общем-то, рассеять внутри. То есть все те движения, которые совершает пленка внутри, между статорами, она передается в акустическую среду. Второе преимущество – это то, что пленка находится в равномерном электростатическом поле. То есть независимо от того, где она находится, ближе к одному статору, ближе к другому, на нее всегда действует сила, пропорциональная приложенному напряжению, потенциалу на обкладках конденсатора. Это приводит к такому преимуществу, что у такого рода звукоизлучателей очень низкий коэффициент нелинейных искажений. Еще один немаловажный момент, о котором я забыл упомянуть, тоже является некоторым преимуществом таких систем. То, что мембрана работает в поршневом режиме гораздо в более широком диапазоне частот. Давайте объясню, что такое поршневой режим. Если мы берем, например, стандартный звукоизлучатель, то точка приложения силы у него является эта катушка, приклеенная к диффузору. То есть изначально у нас есть магнит, в магнитном зазоре находится катушка, и эта катушка при подаче на нее тока начинает двигать всю остальную конструкцию. То есть усилие у нас передается из центральной части на диффузор. Но так как мы знаем, что у материала, у любого, какой бы он жесткий ни был, есть конечная скорость распространения акустической волны в твердой этой среде, то до определенной частоты сам диффузор излучает все в фазе, то есть он успевает двигаться за катушкой. Вот. При выходе из зоны поршневого режима, так называемое зонное излучение, диффузор уже начинает изгибаться, и на нем появляется некоторый задержанный сигнал, то есть центральная часть излучает звук
раньше, чем крайние части самого диффузора. Это приводит к некоторой интерференции этих сигналов, и получается так, что диаграмма направленности динамика выше поршневого режима уже является непредсказуемой, потому что появляются некоторые максимумы, минимумы, то есть эти волны переотражаются от края диффузора, возвращаются к центру. Мы, в принципе, не можем прогнозировать поведение этого диффузора на частотах выше поршневого режима. Чтобы вы понимали, поршневой режим у обычных звукоизлучателей, это там до килогерца. Что происходит в электростатическом звукоизлучателе? Из-за того, что мембрана находится в равномерном электрическом поле, и на любую из точек этой мембраны постоянно действует сила, пропорциональная напряжению приложенному, то абсолютно вся поверхность мембраны начинает синхронно притягиваться и отталкиваться. То есть здесь нет задержки вот этой распространения сигнала в среде, точнее акустической волны. Это приводит к тому, что на самом деле звукоизлучатель электростатического типа работает в поршневом режиме практически во всем диапазоне частот. Есть некоторые недостатки, связанные с возникновением некоторых мод, потому что у него натянутая мембрана прикрепляется все-таки по краям, да, и, например, гибкость мембраны в центре, она немножечко выше, чем с краю. Вот. И, соответственно, на некоторых частотах более высоких сигнал начинает отражаться уже от края этой мембраны, и возникает так называемое тоже зонное излучение. Но оно довольно хорошо компенсируется тем, что большая часть, если не вся поверхность мембраны, все-таки подвержена воздействию вот этого возбуждающего усилия от электростатического поля, которое приводит его в движение. Поэтому звукоизлучатель фактически излучает все очень направленно, все очень четко. У этого звукоизлучателя плоский волновой фронт. Что это означает? Это означает то, что звуковая волна, которая создается этим звукоизлучателем, она имеет плоский профиль. То есть на более низких частотах он излучает более округлые волны, но чем выше мы частоту поднимаем, когда частота становится уже, длина волны излучаемых волн становится меньше, чем габариты самого звукоизлучателя, они очень эффективно излучаются именно в одном направлении. Но это как бы является, с одной стороны, иногда преимуществом, иногда недостатком, но это нам помогает в некоторой мере. О чем я говорю? Что на высоких частотах этот звукоизлучатель, он излучает звук фактически как акустический лазер. То есть если мы возьмем звуковую волну, на него подадим порядка 10 кГц, 15 кГц, 20, 30, то, соответственно, вот эта площадь покрытия этим динамиком звука, она будет постепенно с повышением частоты сужаться. И фактически на высоких частотах, если мы отклоняемся от оси воспроизведения, то звука уже не будет. Это как бы с одной стороны недостаток, в том смысле, что при такой острой диаграмме направленности зона прослушивания довольно узкая. Вот. Но, с другой стороны, если этим грамотно распорядиться, то это становится очень большим преимуществом. Я объясню почему. Если мы берем стандартный звукоизлучатель, такого типа, либо твиттеры, то они создают не плоскую звуковую волну, а сферическую. Сферическая звуковая волна, она, отходя от диффузора, излучаясь в окружающее пространство, приобретает довольно широкая диаграмма направленности у них. И, соответственно, звук, если мы находимся в помещении не идеальном, скажем так, такое, как у меня здесь, с большим эхо, и как большинство жилых помещений на самом деле, это привносит большую проблему для любителей качественного звука, а именно переотражение внутри комнаты. Вот. Если у нас звукоизлучатель излучает, у него широкая диаграмма направленности, то звуковая волна, особенно мы это замечаем на высоких частотах, то есть какие-то транзиенты, резкие звуки, они рикошетят от стен, и мы слышим очень сильное воздействие комнаты на воспроизводимый звук. Сферическая волна, она очень хорошо переотражается от всех поверхностей, и в итоге в зоне прослушивания мы имеем некоторый такой бушующий океан из переотражений. Человек это воспринимает как некоторую замыленность, то есть звук
перестает концентрироваться, то есть то, к чему мы стремимся. У нас есть левый канал, правый канал, мы хотим получить трехмерную сцену, полностью погрузиться вот в ту атмосферу, которую задумал звукорежиссер. За счет переотражений вот эта вся голографичность, вот эта вся красота этого звука и задумки звукорежиссерской растворяется в нашей комнате. Из-за того, что все перемешивается, и в итоге практически невозможно добиться хорошего результата без вложения больших средств в оборудование акустическое именно комнаты прослушивания. Если мы используем электростатические звукоизлучатели, то фактически при внесении сюда дополнительной акустической линзы можно контролировать диаграмму направленности самого излучателя на высоких частотах и в некоторой мере на средних частотах, что значительно улучшает комфорт и впечатление от прослушивания даже в неподготовленной комнате. Потому что мы слышим те звуки, которые излучаются из направленного звукоизлучателя или относительно направленного излучателя. Мы можем как минимум расположением акустики подобрать так, чтобы переотражения от задней стенки не прилетали нам обратно в уши, а постепенно где-то терялись в комнате. Хотелось бы отметить, что форма звукоизлучателей может быть разной. Вот, мы пробуем разные формы. От этого зависит в первую очередь диапазон воспроизводимых частот. Но и не исключено, конечно, необходимость в будущем, как я вижу, некоторая кастомизация. То есть, если у нас будут какие-то особые дизайнерские пожелания, да, какой-то интересной формы, то не в ущерб качеству звука мы сможем вырезать их разной формы, вот, разного размера. У меня много на самом деле было разных прототипов. Вот, те, которые вы видели, 20-сантиметровые, тут от края до края 20 сантиметров, я подобрал со временем, что это такая относительно оптимальная форма и размер. Вот. Но, тем не менее, это не говорит о том, что они не могут быть другими. Здесь у меня есть такой небольшой стендик для того, чтобы настраивать звукоизлучатели и, в принципе, их производить. Это, конечно, довольно сыро, но, с другой стороны, я очень быстро эту штуку собрал, и она выполняет свою функцию. Пусть я затрачиваю какое-то дополнительное время на то, чтобы совладать с этой неидеальной технологией, но, тем не менее, она работает. Значит, что здесь из себя эта штука представляет? Есть два кольца, между которыми зажимается мембрана, а под низом вставлен один из статоров, и сама по себе мембрана натягивается посредством ввинчивания вот сюда винтов. То есть по мере того, как мы все дальше и дальше закручиваем эти винты, в перспективе я, может быть, это на ШВП заменю. Вот. Чем выше поднимается основная вот эта пластина, тем выше становится частота резонанса самой мембраны. То есть она натягивается, у нее увеличивается упругость, и частота резонанса возрастает. Для того, чтобы это нормально контролировать, у меня собран вот здесь электрическая часть, то есть здесь используется усилитель, там стоит процессор, который может генерировать мне разные тоны, разные частоты, источник высокого напряжения. И вот так мы прикладываем вот эту вторую часть, да? У нас мембрана заряжается от высокого источника, от источника высокого напряжения. После чего я подаю синусоидальный сигнал на вход определенной частоты. Ну, например, если я хочу их настроить повыше, там герц 90, да, то есть я подаю сигнал 90 герц, и методом вкручивания этих болтиков добиваюсь того, чтобы мембрана входила в резонанс. То есть на этой частоте она будет в резонансе, если ее дополнительно она не задемпфирована. Вот, добротность системы довольно высока, вот, что в принципе потом компенсируется специальным усилителем. Но именно настроить саму мембрану на определенную частоту позволяет вот это нехитрое приспособление. Таким образом, уже при минимальных финансовых затратах я получаю вполне ожидаемый результат. То есть я могу делать мелкие партии этих панелей с заданными характеристиками. Еще одна из причин, почему я выбрал именно такую форму звукоизлучателя, это то, что из них можно собирать
массив более крупный, то есть если мы налаживаем производство таких небольших звукоизлучателей, то их можно объединять в разного рода конфигурации. Один из в некотором роде сумасшедших таких проектов — это вот такой звукоизлучатель. Здесь планируется установить 12 вот таких динамиков. Объединяя таким образом звукоизлучатели, я хочу добиться хорошего баса. Не каждый человек захочет себе, скорее всего, такую вещь иметь, но все-таки мы решили попробовать, так сказать, постичь непостижимое и посмотреть, где заканчиваются пределы возможного. Это невозможно. Нет, это необходимо. Еще одним из ключевых недостатков электростатических звукоизлучателей в классическом их исполнении является то, что для того, чтобы его согласовать, звукоизлучатель, согласовать со стандартным усилителем, используют аудиотрансформаторы. То есть для того, чтобы получить звук, нам нужна большая амплитуда напряжения, вот, и маленький ток, а стандартные усилители выдают маленькую амплитуду по напряжению, ну относительно маленькую, и большую по току. Для этого используют аудиотрансформаторы, но которые, естественно, не являются идеальными. У них есть много недостатков, в том числе, вот один из основных недостатков тот, что для того, чтобы электростатик звучал хорошо, громко, нам нужна амплитуда в несколько киловольт сигнала. А аудиотрансформатор при таком коэффициенте передачи имеет некоторые неидеальности, связанные с тем, что мы в первую очередь не можем при допустимых габаритах этого трансформатора получить полную полосу пропускания от 20 до 20 тысяч Гц. И даже от 100 до 20 тысяч это довольно затруднительно. Вот есть один из трансформаторов, который сделан довольно оптимальным образом для больших панелей. Это трансформаторы, которые драйвили панели размером полметра на 1,25 м, если я не ошибаюсь. Порядок вы понимаете. Вот. И этот трансформатор может работать в диапазоне частот от 150 до 20 тысяч Гц. Если бы мы хотели опуститься еще ниже по частотам, то есть 150 Гц это уже мидбас, и далеко не каждый сабвуфер даже может дотянуться до этих частот, то есть у нас появляется проблемный диапазон там, с 80 Гц где-то до 150. Вот. Трансформаторы довольно увесистые. Есть второй вариант решения этой проблемы, который, к сожалению, никем из производителей электростатов текущих не используется. Это использование специализированного усилителя, который рассчитан исключительно на работу на емкостную нагрузку и с высоким выходным напряжением. В общем-то, этим я и занимаюсь. Трансформаторы дорогие, тяжелые и непрактичные. Здесь представлен макет усилителя. На макетной плате собрана схема. Этот усилитель на данный момент может выдавать напряжение от пика до пика 2000 вольт. Вот, то есть нет, плюс 1000, минус 1000 вольт, амплитудная 2000 вольт. Этого хватает для того, чтобы получить громкость, приемлемую для домашнего использования. Преимущества какие? То есть полная полоса частот. Возможность работы, точнее он прям заточен, и здесь применялись некоторые схемотехнические решения для того, чтобы он устойчиво работал на емкостную нагрузку и довольно большую емкостную нагрузку в полном диапазоне частот, то есть до 20 тысяч Гц, потому что на самом деле сами электростаты на низких частотах они практически неощутимы для усилителя. А на высоких частотах их импеданс очень сильно падает, и это вызывает очень большие проблемы. Преимущество какое? Маленькие габариты. В перспективе мы очень хотим сделать, чтобы эту вещь можно было запитать относительно низким напряжением, порядка 12 вольт, то есть использовать преобразователи. Сюда же нужно будет добавить цифровой сигнальный процессор для возможности коррекции АЧХ при необходимости, потому что все равно акустика, какая бы она замечательная не была, она требует некоторых ухищрений. То есть если классическим методом раньше производители акустики старались выправить амплитудно-частотные характеристики
при помощи каких-то физических габаритов, каких-то конфигураций материалов, демпфирующих разных вещей, то есть каких-то резонансных разных штук, ну типа корпус, вот, фазоинвертор и тому подобное, акустического оформления, то сейчас гораздо проще и дешевле на самом деле использовать цифровые сигнальные процессоры, которые позволяют скорректировать уже на входе акустической системы, некоторым образом видоизменить звуковой сигнал, чтобы акустическая система в связке с усилителем работала согласованно и хорошо. Обратная связь, конечно, тоже не исключена, но об этом мы подумаем позже. Таким образом, все-таки у меня есть большое желание разработать именно комплекс в виде звукоизлучателей и усилителей, специально предназначенных для них, которые обеспечивают предельно чистый, хороший, качественный звук. Плюс ко всему, я очень стараюсь снижать максимально, как могу, стоимость этих вещей, потому что мы прекрасно знаем, что очень многие люди любят хорошо, качественно послушать музыку, но они не могут себе это позволить финансово. Поэтому я стараюсь сэкономить на всем, на чем могу, но не в ущерб качеству. Соответственно, мы получим продукт, я очень надеюсь, что мы получим продукт, доступный для многих людей, гораздо более широкого спектра людей, чем на данный момент акустика электростатическая стоит довольно дорого. Вот. Нам хочется это сделать как-то более демократично.